Всем здравствуйте. Лучше не придумаешь. Один народный депутат сдал всех абсолютно народных депутатов. Одной только новостью. Вы знаете какой? Вы уже о ней не слышали. Да, представьте себе, более 130 тысяч переселенцев вернулись домой и в оккупацию в том числе. Это официальные данные, те, которые они там посчитали. Себя задокументировали все вместе. Представляете? Сидят, горюют, за людей переживают за 130 тысяч. Это то, которое официальное. Вы сейчас меня очень плохо слышите. Это они работу свою подчеркнули. А какие там причины были? А, нехватка жилья? Нехватка жилья. Спорный момент. Есть квартиры, есть дома. А вот платить за них, это другой вопрос. Но кто-то же принял решение выплаты там отменить и так далее и тому подобное. Я не буду ничего. Но не так, вы все, все знаете. Так люди тогда могли бы состоятельно платить это, хотя бы как, как минимум с выплат. А кто-то может пить и работать. это молодые люди. Но не наши мамы, которые по 75 лет, которые 42 года стажа у нее. 42 года отхерячила дворником, ветеран труда. И еще иди, мать, в 75 еще работа. Нет, тут перебор. Вы просто подчеркнули свою работу, уважаемые народные депутаты. Это вам из города Харькова, передаю от людей. Вы подчеркнули свою работу сами и себя задокументировали. Вот так прессилютно, в Верховной Раде. Вы же подняли эту тему, опубликовали все паблики в Украине, это, 130 тысяч. Люди в истерике, им это не хочется даже слышать. Я вообще, я сначала не верил. Я промониторил всю информацию, кто, что, как, когда все это опубликовали. У меня просто у меня только об этом видео наверное будут у меня просто больше нет слов вы вообще зачем это подняли у меня просто вопрос ну я знаю вы просто показали людям что вы будете безнаказаны и вот так вот показали задокументировали себя и говорите ну и что ну спят на полу и шо ну эвакуировали одеяла матрасы нету ну и шо вы-то спите на диванах и это люди знают. А потом вы этих людей называете ждуны, что они сдались. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой, родненькие мои. Ну, что я могу вам сказать? Мы украинцы. Мы е люди. Мы зла никому не желаем. Потому что мы украинцы. А люди просто все помнят, как вы отнеслись. И сами рассказали за официально 130 тысяч. За остальных вы промолчали. И вашу безнаказанность люди тоже бачат. Безнаказанность что такое все? Это все фигня, это все пугалки. Ваше безразличие к заботе. К нашим мамам и папам. Это страшнее всего. Когда ваша мама спит на полу. А вы на диване. Я так. У меня есть телеграм-канал. Масло в Николай большими буквами. Прошу всех подписаться максимально. Масло в Николай. Для нашей совместной коммуникации. Мы продолжаем заботиться друг о друге, пока кто-то рассказывает за 130 тысяч. Тримаемся. Слава Богу, слава Украине, спасибо нашим воинам за защиту нашей страны.